возникла два года назад, когда мы увидели самолет на аэродроме аэропорта Киев, который стоял среди таких же самолетов нескольких и тихо умирал. Поэтому возникла идея взять, выкупить один самолет, спасти его от сдачи в металлолом и сделать из него арт-объект. В этом проекте все происходило случайно, люди находились сами в аэропорту в то время, когда возникла идея этого проекта, проходил авиапленэр, куда я приглашала художников. Они с мольбертами рисовали возле взлетной полосы. Вот. И художник из Грузии заинтересовался этим проектом. На ай была его арт-куратор, которая и предложила именно, чтобы Автодил Гургенидзе расписал этот самолет. Почему возникло? Потому что художник, этот монументалист, он расписывает большие объекты. А самолет это не создать картину, это расписать большой объект. Не каждый решится на такой смелый шаг. Вот я считаю, что нам повезло. Самолет для меня всегда был одним из таких объектов, ну, с детства. И когда оно стало вот уже в теоретическом плане реальным, это было очень волнительно. И в творческом плане очень интересно, в техническом плане очень трудно и новое для меня, так что процесс в целом был очень интересный. Один рисовал все кисточкой, за две недели справился. Я сначала предполагал так, что две недели. Очень многие говорили, что нет, это минимум два месяца там с помощниками. Было бы хорошо с помощниками, но вот один рисовал все кисточкой, за две недели справился. Я понимаю и принимаю как факт, что у всех будет свое мнение. Всегда появятся люди, которым это понравится, которым это не понравится. Я попытался специально сделать этот объект очень ярким и такими формами, чтобы оно воспринималось сталика. Я Рисую абсолютно на всем можно сказать, даже друзья почувствовали, что долго не надо стоять, а то он вас разрисует. Вот в 90-х я начал рисовать на разных вещах, потому что не всегда был хол холст под рукой. И начиная с салфетки, заканчивая до самолета. Сейчас вот это такое у меня. Я открыт ко всем странным проектам, так что если что-то будет, я с удовольствием буду это делать. 24 являється однією з візитівок державного підприємства «Антонові». Він являється можна сказати віхою авіаційної ну, розвитку авіації України. Це дійсно унікальний літак, тому що він е, став для Радянського Союзу можна сказати, робочою конячкою. Літак має ну, цікаве. Цікаве забарвлення і нехай буде в нашому особливо ці похмурі осінні дні з одним яскравою яскравим, яскравим об'єктом. А ми можемо розмальовувати літаки, як захоче заказчик Це ж надзвичайно від, якщо ви захочете купити літак, ви можете на ньому намалювати, хоча хоч ромашки. Этот самоліт став такою яркою мозаикой в картині нашого мірода. І це перше. Впечатление, которое получает человек, выходя из аэропорта, прилетает к нам гость, выходит из аэропорта и видит яркий объект, яркий самолет. Ну, не знаю, мне кажется, что это очень классная идея, и я вижу, что она работает.